Триксыча. Я сбегу. Огонь с деревни, что это кто-то за мной с фонарем идет. Неприятно как. Сейчас я в дубнике. Он такой выглядит, как на пожарище, черный, мрачный. Вон кого-то человек с фонарем. Это оказывается сделано. Все еще слышишь? Я в этих темных пространствах как во сне хожу. Потому что это черноте. Вот я у каменника, вот я у свинокомплекса, у дубника. Там крест на холме стоит. И все в этой темноте. Как во сне прямо. Пока все спят, а я тут буду вообще чаю. Пойдем в темноте. Только что контраст леса с небом черным. Вот я сейчас покажу, как трава гулята блестит. Насколько здесь все сырое. Абсолютно вся трава сухая. Все сырое.
Даже и на могу, если перейти, то видно все. Да я уже на дороге клипов Дичков встретил, но снять так не удалось пока. Может быть и не удастся. Все, я отключаюсь, низкий заряд батареи, искать светлячков, искать, снимать светлячков на малопиксельную камеру практически бесполезное занятие. Заряд только наметилась, хотя уже на час.